Привет, друзья! Мы с вами на канале, который посвящен лепке из запекаемой полимерной глиной. И в прошлом мастер-классе я показывала, как сделать ягоды-морожки. И обещала вам, что в следующем мастер-классе я покажу, где их можно применять, в каких украшениях. И в этом уроке мы с вами будем делать заколку. И будем ее оформлять в таком осеннем варианте. Сделаем с вами цветы подсолнуха, добавим ярких пестрых осенних листочков и соберем это все в очень красивое оригинальное украшение. В данном уроке я буду использовать вайнеры и каттеры от Kima for Art. Они давно у меня уже лежат, и пришло их время. Итак, основные оттенки глины, которые я здесь использую, это мой любимый цернит, это 603, 717 и 100 номер. Я уже раскатала, подготовила пласты. Морожка с прошлого урока, будет использоваться еще сухая пастель, ну и сам набор с подсолнухами, который будет состоять из листочков вайнеры, из вайнеров лепестка и сердцевинка, которая в принципе очень классная, подходит для многих цветов. Ну и, конечно, нужна будет основа для заколки. Пласт желтой глины я раскатала максимально тонко на пастомашине. Это 717 номер из серии Цернита Полин. И сейчас я беру каттеры лепестков среднего и маленького размера, и из желтого пласта просто вырезаю множество и маленьких, и средних лепестков. В общем, я использую весь пласт. И дальше мы берем вайнер с фактурой лепестков. Очень удобные вайнеры, потому что сразу можно формировать аж 6 лепестков. Укладываю лепестки в их ячейки, ровненько причем укладываю. Накрываю второй половинкой вайнера и хорошенько все прижимаю. У Kima for Art для таких случаев существует вот такое вот пластиковое стеклышко, как я его называю, и им очень удобно прижимать сразу всю площадь вот таких вот круглых вайнеров, для того, чтобы равномерно давить с одинаковой силой на поверхность и делать отпечатки внутри вайнера по всем нашим заготовкам. Аккуратненько снимаем лепестки. В общем, всем лепесткам, которые я нарезала, придаю фактуру, откладываю в сторону и придаем изгиб. На самом деле лепестки подсолнуха прямые тут, если честно. Но я добавляю объем и с помощью стека шариком диаметром 4 мм я прокручиваю стек на ладошке прямо по лепестку, и лепесток у нас приподнимается и форму лодочки образовывает. Сейчас же на этом пластиковом стеклышке я буду формировать цветок. Сначала выбираю самые крупные лепестки, напомню, они у нас были в двух размерах, и вот так вот укладываю их в цветочек. По центру лепестки соединяются, обязательно сглаживаю центр. В общем, формируем цветочек, окружность, следим за тем, чтобы была ровная. Дальше берем пастель у меня цвета охры и кисточку плоскую синтетическую. От центра цветка до середины лепестков сначала тонируем пастелькой цвета охры, делаем легкую растушевку от центра к середине лепестка, и дальше берем пастельку темно-коричневого цвета и в нижней части, уже не доходим до серединки лепестка, а просто в нижней части лепестков тонируем слегка коричневой пастелью, так чтобы у нас оттенить немножко центр и был переход от более темного к светлому цвету. И продолжаем укладывать лепестки второго ряда. Лепестки второго ряда у нас меньшего размера идут, и они укладываются в шахматном порядке по отношению к лепесткам первого ряда. То есть в промежутках между лепестками первого ряда мы устанавливаем лепесток второго ряда. И обязательно сглаживаем серединку цветка, потому что нам нужно будет там разместить еще сердцевину черную. Обязательно сглаживайте центр и нижнюю часть лепестков приклеивайте максимально плотно, чтобы лепестки у вас держались. Лепестки у меня практически вертикально расположены, но если хотите, можно их немножечко опустить. Не забываем про тонировку. Сначала тонируем пастелью цвета охры, опять от сердцевины цветка до серединки лепестка, потом темно-коричневой пастелью. Для сердцевины выбираем, конечно же, пластику черного цвета. Выбираю самую маленькую лунку в вайнере, заполняю плотненько черной полимерной глиной, влажной салфеткой еще утрамбовываю для того, чтобы не потянулась пластика за пальцем. Прижимаю еще и плоской стороной скальпеля и потом вынимаю заготовку из молда. Немножечко капаю жидкой пластики в центр цветка и размещаю там черную сердцевину. Иголочкой чуть-чуть сердцевинку прижимаю прямо по бороздочкам семечек, которые внутри. И немножко можно либо раскрыть, либо наоборот закрыть лепестки, как вам удобнее. Дальше мы будем формировать с вами листочки. Листочки будут здесь двух видов. Сейчас я вам покажу, как с помощью пастели тонировать пласт максимально тонкий,
опять раскатаны, салатового цвета. Видите, я наношу мазки разной пастелью, допустим, красной, охры, зеленой, и дальше беру катер в форме листочка, и там, где у нас была тонировка, в произвольном порядке вырезаю заготовки листочков. Листочки мы перекладываем в вайнер, здесь в принципе ничего сложного. Накрываем второй половинкой и делаем отпечатки жилистой фактуры на поверхности лепестков. По краю лепесточки можно еще тонировать красной пастелью, то есть сделать край более яркий и выраженный. А еще можно сделать листочки с помощью разноцветных в осенних таких тонах пластики, то есть желтой, салатовой, оранжевой, бордовой, красной. Вот так вот я их складываю друг за другом такими полосочками, и нужно будет сделать пласт с переходом цвета. Это можно сделать с помощью скалки, но если у вас есть паста-машина, то я думаю, что без проблем вы сможете сделать пласт с переходом цвета. Кто не знает, как делается такой пласт, я внизу под видео оставлю ссылочку на урок, и вы сможете перейти и все подробно изучить. В общем, делаем тонкий-тонкий пласт, также максимально тонко раскатываете его, насколько вы можете раскатать. И смотрите, у меня есть вот такой кленовый листочек, тоже вайнер и катер от Kima for Art. Тоже давно лежали, сейчас осень, пришло их время, и этим катером я вырезаю заготовки на пласте в тех местах, где у нас есть переход цвета, чтобы наши листочки выглядели интересно. Дальше поддеваем лезвием аккуратно листочек, снимаем с рабочей поверхности, перекладываем в вайнер, прижимаем второй половинкой, и у нас получаются прекрасные кленовые листочки, двухцветные, трехцветные, смотря в каких местах вы вырезали, они у нас разные получаются. Делаем много заготовок листочков, и сейчас из пластики салатового цвета, из которой мы формировали листочки, по размерам основы заколки мы делаем такую площадку из пластики, которой мы будем оборачивать основу металлической заколки. Чтобы потом ничего не приклеивать, мы просто обернем полностью основу и все это сгладим, заклеим уже пластикой. Вырезала по контурам основы заготовку из пластики. Смотрите, внутри основы я соединяю пластику, сглаживаю шов, который мог там образоваться. Лучше это сделать все ребром иголочки, прокручиваем, и все это сглаживается. Если где-то есть лишняя пластика, она выступила, обязательно это все подрежьте, потому что потом вы заколку не закроете, если пластика запечется и будет топорщиться в тех местах, где основа заколки должна быть подвижной. В общем, сейчас мы полностью облепили основу, закрепили это все и будем с вами декорировать. Начинаем декор с листочков. Всю площадь по периметру мы должны закрыть листочками. Листочки, как видите, я вперемешку размещаю. Какие-то листочки у нас от подсолнуха, какие-то кленовые листочки. И стараюсь, конечно, чтобы размер листочков был разный и цвет листочков был разный, чтобы рядышком не стояло, допустим, 2 оранжевых или 2 зеленых листочка, а чтобы все-таки было вперемешку. И площадка под цветы напоминала такой, знаете, яркий осенний букет. Сейчас все декорирую. Обязательно нижнюю часть основания листочков приглаживаю, прям примазываю, прокатываю вот стеком и примазываю к зеленой основе, которую мы обернули вокруг металлической основы. И сначала размещаю максимально плотно листочки, прям друг за другом веду и покрываю полностью листочками основу под заколку. Дальше в тех местах, где у нас будут размещаться цветы, капаю немножко жидкой пластики. В принципе, оно и так все сцепится, скрепится, но лучше капнуть для надежности. Дальше размещаю цветы. Кстати, если обратите внимание, один цветок у меня с 3 рядами лепестков, другой с 2. Просто было сделано много лепестков, и я решила, попробую еще сделать подсолнух и с 3 рядами. Но там, где 2 ряда, я скажу, что более натурально смотрится. Сейчас я по центру, есть расстояние между 2 подсолнухами, укладываю листочки, которые у меня остались, опять чередую, видите, оранжевые, зеленые, красные, все чередую, но оставляю немножко места для того, чтобы можно было разместить ягоды морожки. Морожка запечена, в морожке еще даже сделаны петельки, и в те места, где я планирую разместить морожку, я капаю жидкую пластику. В данном случае ее обязательно капать, потому что морожка запечена, и чтобы запеченная глина скрепилась со свежей,
промазка жидкой пластики в этих местах обязательно. По центру у меня получилось разместить 3 ягодки. И чтобы у нас как-то более гармонично заколка смотрелась, я все-таки решила еще ягодки разместить и по краям. Опять же приподнимаю листочки, капаю жидкую пластику в том месте, где я планирую разместить морожку. И в этом месте прям впиваю металлическое основание в глину. И потом можно все прикрыть листочками, опустить лепестки, если какие-то лепестки у нас в процессе, когда мы присоединяли морожку, поднялись, все это опускаем, сглаживаем. И по центру, смотрите, есть еще место, где я могу добавить объема возле ягоды, и у меня остались листики. Поэтому рядом с морожкой наношу еще жидкой пластики и креплю туда 2 кленовых листочка с одной и с другой стороны. Так у нас ягодки будут закрыты, и центр будет такой же объемный, как и цветы подсолнуха. Вот, в принципе, и все. Ставим запекать в духовой шкаф нашу заколочку, запекаем при температуре 120-130 градусов на протяжении 30 минут. После обжига, так как мы тонировали всю пастылькой, мы обязательно должны покрыть изделие лаком. В данном случае я пользуюсь матовым лаком от Darby Vernис. Это аэрозольный лак. И чтобы все не покрывать, вот этой кисточкой не лазить в каждом маленьком декоре, конечно, лак в таких случаях аэрозольный очень-очень спасает. Я делала акцент на этом лаке, поэтому если кто-то его еще не купил, пока тепло, пока не зима, приобретайте. Ссылочку на производителя молдов я оставлю внизу. Вообще внизу в описании под любым видео я оставляю массу полезных ссылок. Поэтому не ленитесь, заходите под видео и ищите полезную информацию. На сегодня это все. Если вам понравилась заколочка, буду ждать ваши комментарии и лайки. Любая активность на канале приветствуется. На сегодня это все. Удачи вам в творчестве и приятной лепки!